Еще раз здравствуйте. Я так что стихотворение отговорила кошечка. Отговорила роща золотая, березовая, веселым языком. Тяжелый и печально пролетает, уж не жалею больше ни о ком. Кого жалеть, ведь каждый в мире странный. Пойдем, зайдем, и вновь поднимет дом. А всех ушедших кресит котляне, в широком месяце на живым пузоне. Стою хотим среди равнина голову, а журавлей относит ветер вдаль. Я полон дум о юности веселой, но ничего прошедшим мне не жаль. Не жаль мне лет, растраченных напрасно. Не жаль души, сиреневый цвет. В саду горит костер любимый красный. Никого не может он согреть. Не обгорят рябиновые кисти. От желтизны не попадет трава, как дерево роняет тихо лист, так я роняю грустные слова. Если время с ветром разлетает, сгорят их все в один ненужный ком. Скажите так, что роща золотая отговорила милым языком. Молодец. Жеребов Виктор. Виктор, что могу сказать? Молодец, молодчина. Давай микрофончик, давайте пожму руку. Молодец. Замечательно.